Здравствуйте, вы смотрите «Вести», Чеченская Республика, в студии Луиза Яхяева и главные темы выпуска. 23 года на страже правопорядка. Заслуги бойцов ОМОН Ахмат Грозный отметил глава субъекта Рамзан Кадыров. Культурный обмен. И мы с вами, наверное, будем способствовать тому, чтобы культурные связи наши укреплялись и развивались. О цели визита делегации из Южной Осетии расскажем сегодня в выпуске. Новые абоненты. Год один раз приходят, они проверяют полностью. В рамках реализации президентского проекта социальной дегазификации голубое топливо подвели к домам жителей Шалинского района. Отважное служение Отечеству бойцов ОМОН Ахмат Грозный давало свои плоды на протяжении 23 лет существования подразделения. Поддержание миропорядка и стопроцентная готовность сотрудников служить на благо Родине не оставил без внимания глава субъекта Рамзан Кадыров. Далее в сюжете Рамзана Абоева. Товарищ глава Чеченской Республики, личный состав ОМОН Ахмат Грозный к торжественному мероприятию построен. Докладывает командир отряда подполковник Бисаев. 23 года на страже безопасности Отечества. За эти годы с участием сотрудников ОМОНа Ахмат Грозный проведено сотни успешных операций. Тысячи спасенных жизней. Торжественной церемонии началась исполнение гимна страны и республики. Бойцы подразделения внесли выдающийся вклад в установление мира и порядка на территории региона, отметил глава субъекта. В самые сложные годы они отважно боролись против международного терроризма и стали достойной опорой для первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова. Спецподразделение ОМОН Ахмат Грозный Ловушка Дуэдон. Атаван Хока Шавеги Ловушки Движвар Хорамадон Шухлец. Дваш алдиештер вандачи угли халах каданч подразделение Юдон ОМОН Дон Ахмат Грозный Дон ака угли халах Дон Хогала Болба ночи Дон Аратсоволчена Дона Арадол Ахюкш Хадах Канчар Шут ветеранч Блока Мосодон структура Дон глава муниципального образования начальники Дон РОВД Дон особенно депутаты парламента, особенно там, что он угли дикч ауэр, это он дик напас ехал, дик вежехал хабошбу, угли хала президенту дона, спецоперация СВО дайволочена дона, лично вей структуры периода, это структур, амон собор полк дона, амон изар дона. Что лично участие принимает и езар дона, это канчар дона, подразделение, что вей цугует وي قومت تيشن بوي وي دون دعوش بول أعمد عش بولين يا دون بوخبوش بولين بوي خلق حتى خاتش داك خلق دون داخل الرديش قاعدوش بول كنتش دون تيش من بوش داخل عربوي داخل يش بوي دون شاش تيش خلر دون داك تيش وي يوت أقول بردون قيت و ناهنم وي دون دوك دلا أولش تا تلمينو دون تاقوي هم يجازن أولش نبرت دانا وين دانا هو يوقش بچ حلقة عرسي بچ حلقة هرديك دنيا أكاديميسكي وين دعال دالتي تعد ما دوش بچ حلقة كور تعبول شهر ويت أعقل ويتيشم خلر دائما وين دانا أعيوك شناها ويتيشم بوش تيشم خلي برت خل شنا دانا يو نحبولي دانا يو تجهزه يوري دائما تيشم قلباكش تعد دانا ويداه ديتن داس دانا حالاتش دانا إمام دانا شيخ منصور دون تعبي خلاوات إمام دون تو دون أعيوتشينا دون يحاول كان أولي تشاربيك نقي دون نقشيشر دون دعوة كان ويجاويك دون دو موري استقاط زعوي سيجا دون طريقة سكريبوس على لزاوين كربوناي داس إز دون أولي ناقصي عبير بالبلد ناقصي دون خير بالبلد دون نوشا دون إز دون دال زوش دون دال ديك دين تجو دون
Taka deshtek aylım tekle değil gergir tekle öyle akıllı don izdon aka ويدون دائما سيل ديشتو دون دلعتون سنتي ويد مثل بچع كل شلع ادمي داخل كل شلع حال حول ويتش كل دي دون هو بچع القاحه ويا دون ساعه هلشكي ادمي داخل خز تاد اردولوي قرح جيرز دخلش دون ادمي داخل خز دون يرش داخل هربارم داتي دون iz dona I kada gjezdel dona ulir svojeg dona sad svoruj da kad tu odješe na don atsačene gjerz tu orduj dona hovoj mehks dona qom si dona tangi dona latnesh yahi da khalat dona dakhal si tansi dona zabar shaytari si way dona way waq khal bir buy dona dagoich dona erdul doy hot ay qashara ash dona ugiddig dinek dona وموقتلر برخالر در دانه سترکتورن подразделения yok yaçan aşdin do oluş dana 3 dana alsam da sonra akşoniyot barkal deresgala daldık da doğru şu da şu ahbeş da ama şu mokşmer idisi guş şu bakı bir şu ya şu yakı şu dana ve بدقه düş dahil hayt ve dana da etu bu mesele Ahmed Allahu ekber В ходе торжественной части глава региона наградил тех, кто ежедневно рискует жизнью ради безопасности на родной земле. В соответствии с указом президента России Ордена Мужества посмертно удостоился Имран Ильясов. Награду передали его отцу Исе. Медаль за отвагу вручили Хамиду Мигиеву, Зауру Дачаеву, Заурбеку Сарсагову, Абубакару Эделиеву. Однако на этом не все. Указом главы Чеченской Республики за выдающиеся заслуги перед Чеченской Республикой, мужество, героизм и самоотверженность, проявленные при защите интересов Отечества, награждается орденом Кадырова Байсултанов Мехди Романович, полковник полиции, заместитель командира по службе ОМОН Ахмат Грозный, Управление Росгвардии по Чеченской Республике. Медалью ордена за заслуги перед Отечеством второй степени награждаются Эсмурзаев Билал Бесланович, капитан полиции, инженер по связи и специальной технике. Инасаламов Тимирхан Бакаевич, старший лейтенант полиции, командир оперативной роты ОМОН Ахмат Грозный. Рамзан Кадыров на постоянной основе помогает и поддерживает бойцов, отметил командир ОМОНа Ахмат Грозный. Управление Росгвардии Анзор Бисаев и от лица личного состава поблагодарил главу субъекта. С момента образования нашего подразделения мы боролись с бандитизмом и экстремизмом. Охраняли мир и порядок в нашей республике. Наши бойцы доказали свой профессионализм, мужество и преданность пути нашего первого президента, героя России Ахмада Хаджи Кадырова. Наш национальный лидер, дорогой брат Рамзан Ахматович Кадыров, все эти годы оказывает постоянную помощь и поддержку нашему спецподразделению, лично вникает в нужды бойцов. Рамзан Ахматович, от лица всех наших бойцов хочу выразить вам огромную благодарность за ваше внимание и поддержку. Мы вас не подведем. Также хочу поблагодарить региональный общественный фонд имени Героя России Ахмада Хаджи Кадырова, который внес неоценимый вклад в материально-техническое обеспечение ОМОНа Ахмат Грозный. Уважаемый Рамзан Ахматович, мы уже давили нациков и сатанистов в зоне СВО и по вашему приказу готовы продолжить уничтожать эту нечисть в любое время, в любом месте. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. К сожалению, ОМОН Ахмат Грозный за все годы службы потерял 121 сотрудника. В качестве помощи их семьям будет оказана материальная помощь, сказал Рамзан Кадыров. Региональный фонд решений не дон, накалан дон, был табает айца 121 война, у вас дон, цен масана по 100 тысяч рублей за обучение, билгал якна, что дон, дон верт. Также Анзор Бисаеву вручил памятные медали подразделения. Приказом командира ОМОН Ахмат Грозный Управление Росгвардии по Чеченской Республике от 12 мая 2023 года награждены памятной медалью ОМОН Ахмат Грозный Кадыров Хамзат Зелимханович, Кадыров Адам Рамзанович. В завершении торжественного мероприятия Рамзан Кадыров открыл памятный мемориал Ахмату Хаджи и погибших сотрудников ОМОНа Ахмат Грозный. В молитве собравшиеся попросили Творца благословить их славный подвиг и даровать им лучший удел в праведном мире. Анзор Бисаев передал Рамзану Кадырову трофейное оружие.
Позиции. Хайва, что опасно. Это сильно отводится. Дальше. Законно трофей, попасться. Видео. Все трофей, да, дух есть, да, особенно укроп, да. Законно трофей, да. Забрали в попасном, да? Так точно, товарищ генерал. Надо как где побои. Тимирхан Инасаламов на службе 12 лет. Он неоднократно участвовал в специальной военной операции, внося свой вклад в нейтрализацию неонацистов. Ну, алхамдулилlah, науашню хевотен, что вежешню хевотен, бобр, сон дозалдухан. Тан хюгждук, арбекан лиорбонек, махад бара, сон дозалду, из дахтен бола, мехкда, подразделение командир, царь он махаден и елер, хазнеясан жо мотивацию из. Сотрудники ОМОН Ахмат Грозный с доблестью и отвагой защищают интересы страны, принимая участие в СВО. Благодаря самоотверженной работе этих ребят каждый день над страной восходит солнце, а жизнь идет своей чередой. Сегодня это одно из наиболее боеспособных подразделений в структуре Росгвардии. Его бойцы вносят неоценимый вклад в укрепление безопасности и правопорядка в Чеченской Республике и защиту территориальной целостности России. За 23 года существования ОМОН успел обрести богатую, славную историю мужества, доблести и отваги, проявленных в бою. Рамзан Абуев, Магомед Басаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести Чеченская Республика». Делегация из Южной Осетии во главе с президентом Аланом Гаглоевым прибыла с рабочим визитом в Чеченскую Республику. Встретил гостя Рамзан Кадыров. Гаглоев поблагодарил главу региона за организацию Дней культуры Южной Осетии. Стороны обсудили вопросы взаимодействия между двумя народами. После в сопровождении министра культуры Чеченской Республики Айшат Кадыровой и министра субъекта по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмеда Дудаева и других высокопоставленных лиц региона гости отправились в мемориальный комплекс славы имени первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова, где они возложили цветы к памятной плите Героя России. Далее их ознакомили с экспонатами музея, показали аналог рабочего кабинета политика, личные вещи, фотографии и рассказали о жизни национального лидера. В Чеченской Республике мы находимся первый раз по приглашению главы республики Рамзана Ахматовича Кадырова. Честно говоря, не скрою, мы все очень приятно удивлены, то, что в такие короткие сроки город строится, и мы видим, что те объекты, есть законченные объекты, практически центр города весь обустроен. Строятся еще очень много объектов. Сейчас мы посетили музейный комплекс имени первого президента Чеченской Республики Ахмат Хаджи Кадырова. Нам показали, и очень удивился, они воссоздали его рабочий кабинет. И практически на столе у него находится последний подписанный им документ. Душа каждого человека, вот когда видит такое, наполняется гордостью. Я рад за моих чеченских братьев, то, что они ценят свою историю, помнят те трудные моменты, через которые им пришлось пройти. Президент Южной Осетии также осмотрел одну из главных достопримечательностей столицы – мечеть Сердца Чечни, располагающаяся прямо напротив нее символический знак «Нулевой километр». Завершилась экскурсия на бульваре Эсамбаева. Гостю рассказали непростую историю региона, о пережитых двух военных кампаниях, ее последствиях и роли первого президента Ахмата Хаджи Кадырова и Рамзана Кадырова в восстановлении Чеченской Республики из руин и пепла и ее новой жизни. Здесь, конечно, после первой, то есть вот эти железобетонные конструкции, после второй они уже не выстояли. Практически 98% Федеральная экспертная комиссия в 2004-м оценила разрушение 98%. Где мечеть получается? Да, это вот примерно вот те окрестности. То есть вот так все было, а потом появляется такой вот парк и... Вот центр, да. Да, это все центр. В
Чеченской Республике стартовали Дни культуры Южной Осетии. Накануне делегация во главе с министром культуры Южной Осетии Радмилой Дзагоевой прибыла в Грозный. Гостей тепло встретила министр культуры региона Айшат Кадырова. Как вы доехали? Все хорошо? Все хорошо, все замечательно. Встретили нас где-то в город. Мы в предвкушении. Ваша делегация нас всех покорила, когда она была в Кимвале, ваши творческие коллективы. Вот. Марет здесь присутствует, рада ее очень видеть. Поэтому это уже очень теплые сложившиеся отношения между двумя нашими народами. И мы с вами, наверное, будем способствовать тому, чтобы культурные связи наши укреплялись и развивались. Спасибо вам большое, ждем. Добро пожаловать. Мероприятие организовано в рамках культурного обмена между двумя республиками. У жителей субъекта будет возможность познакомиться с творчеством драматического театра имени Коста Хитагурова. Также зрителей ждут выступления ансамбля и известных артистов. Мы привезли два наших самых крупных творческих коллектива. Это Государственный драматический театр имени Коста Хитагурова и Государственный ансамбль песни и танца имени Галаева «Симт». Привезли спектакль. Это пьеса осетинского драматурга Геора Хугаева «Черная бурка». И на второй день нашей программы мы представим концерт нашего государственного ансамбля национального. С нами еще эстрадные исполнители, которые также порадуют чеченского зрителя своим творчеством. Министры культуры двух регионов Чеченской Республики и Южной Осетии провели официальную встречу, на которой обсудили вопросы сотрудничества соседних субъектов. Подробнее расскажет Адам Магомедов. В Доме торжеств делегацию из Южной Осетии во главе с министром культуры Радмилой Дзагоевой встретила министр культуры региона Айшат Кадырова. Чиновники провели небольшое совещание, где обсудили некоторые вопросы по поводу проведения культурных мероприятий на территории субъекта. Айшат Рамзановна поблагодарила гостей за активное сотрудничество, которое обещает быть долгим и благоприятным. Мы постараемся сделать так, чтобы здесь, на чеченской земле, вы себя чувствовали как дома. Очень рада, что вы поддержали идею проведения Дней культуры, и я уверена, что такие мероприятия помогут нам лучше узнать друг друга и поддерживать наши отношения. Гости поблагодарили за теплый прием и отметили культурные особенности региона, которые удалось сохранить. После они вручили министру культуры и ее помощникам подарки с национальным колоритом. Это кукла, сделанная осетинскими мастерами, букеты цветов и традиционная чаша. Делегаты смогли послушать композицию симфонического оркестра Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова под руководством народного артиста России Валерия Хлебникова, а также насладиться выступлением танцевального коллектива. А после чиновники посетили центральную мечеть Грозного, сердца Чечни. У гостей остались положительные впечатления от городских достопримечательностей. Торжественная церемония открытия Дней культуры Южной Осетии в республике произойдет в зале драматического театра имени Ханпаши Нурадилова. На сцене для зрителей сыграет спектакль «Черная бурка». Постановка осетинского драматурга Геора Хугаева уже успела обрести немалую популярность и обещает оставить под впечатлением даже самых больших скептиков. Адам Магомедов, Магомед Басаев, Вести, Чеченская Республика. Командир одного из подразделений спецназа Ахмат с позывным «Иран» опроверг фейки о том, что прорвана линия обороны по направлению населенного пункта Кременная Луганской Народной Республики. Такая информация форсировалась украинскими СМИ и не имеет ничего общего с реальной картиной. Не может быть и речи о контрнаступлении со стороны ВСУ по данному маршруту, так как при малейшей попытке она будет отражена. Иран сам лично осмотрел линию соприкосновения и заявил о полной готовности бойцов и укреплений к любым атакам противника. Информация есть, то, что скопление есть, наблюдается то, что противник скапливает живую силу противника, скапливает технику. Вот. Ну, ждем и наблюдаем за ними. Наши позиции здесь подготовлены, то есть укреплены, сейчас доводятся до конечной точки. Вот. И
данные позиции при нападении даже танк не сможет разбить. В Чеченской Республике активно реализуется президентская программа социальной дегазификации. В рамках нее голубое топливо бесплатно подводят к домам жителей. О том, какие успехи в этом направлении в Шалинском районе, расскажем в следующем материале. Шланговое соединение, шмекшат, он газопровод, только металлическая труба и гофрированная шланга. Шлангу отъяснять, на краник опломбировать, на Использование резиновых шлангов запрещено при установке газового оборудования, поскольку они быстро изнашиваются, из-за чего повышается вероятность утечки топлива. Лучше сразу присмотреться к металлическим или гофрированным. Об этом и других нарушениях жителей Шалинского района предупреждают сотрудники газовой службы в ходе плановых проверок. Обычно год один раз приходят, они проверяют полностью. А если проблемы бывают, тогда телефон тугы, хабоги, хакара, технический осмотр, дадик, хауш, иштихумадок, хакара. О том, как использовать газ исключительно во благо, а не во вред, информируют и новых абонентов. Таких в районе 414. Все попали под программу социальной дегазификации. По дегазификации, да, ее план график на 100% исполнить. Я еще военный вещь был, материал, для руководства, я поддержка его, массу вижу, Жительница села Мискирюрт Луиза Элисултанова обратилась в газовую службу, когда пришло время заселяться в новый дом. По улице Жуковского он был единственным, к которому еще не был подведен газ. Луиза признается, что ее заявку приняли оперативно и в кратчайшие сроки провели все необходимые работы по дегазификации. С 2021 года по всему Шалинскому району провели более 35 километров газопровода. На очереди еще 262 абонента. За эффективностью работ следит лично глава региона Рамзан Кадыров. По всему району установлены шкафные газораспределительные пункты. Они необходимы для стабилизации давления при поступлении и распределении голубого топлива. Сам шкаф изготовлен из несгораемого металла и дополнительно оборудован замком для защиты от несанкционированного доступа. Программа социальной дегазификации предусмотрена до 2025 года. Каждый житель региона может подать заявку и стать ее участником. Луиза Ахяева, Ислам Ибрагимов, Магомед Ахматов. Вести. Чеченская Республика. В столице региона открылся межрегиональный межмуниципальный образовательный форум под названием «Качество управления, качество образования». В зале Чеченского государственного педагогического университета собрались 5 команд из различных регионов страны. Спикеры выступили с презентациями и рассказали об особенностях проекта. Главная цель этой программы – укрепить сотрудничество и взаимодействие между всеми региональными и городскими системами образования. Интенсив продолжится сразу в 5 школах города Грозного, в которых будут проводиться мастер-классы. В рамках этого образовательного интенсива будут проводиться разнообразные дискуссии, встречи, как формальные, так и неформальные. Будет подписано 5-стороннее соглашение о сотрудничестве между 5 городами, включая, разумеется, город Грозный. Будут проводиться разнообразные мастер-классы со стороны наших гостей и наших экспертов. Таким образом, я абсолютно убежден, что этот интенсив будет очень полезным и позволит укрепить сотрудничество нашего города, нашей системы образования с системами образования по всей стране. Конкурс «Росмолодежь Гранты» собрал самых инициативных ребят Чеченской Республики. Победителям проект поможет реализовать задуманное, выделив на это финансы. О тех, кто уже достиг некоторых результатов, расскажет Медина Мударова. Первая компьютерная игра на чеченском языке для детей и школьников. Такой проект решил представить в конкурсе «Росмолодежь Гранты» Баяли Гайсуев. Каждая деталь тщательно проработана, удобный интерфейс, а главное – интересная подача. В ней игроки больше узнают о чеченских обычаях и традициях, а игровая форма поможет лучше запомнить информацию. В игре на начальном этапе будет 8 локаций. Это, первая локация – Дёзел, то есть семья. Ребенку нужно вместе с главным персонажем, которого зовут Ахмед,
Ахмад, нужно построить свое генеалогическое древо. Количество проектов на улучшение знаний родного языка не может не радовать, учитывая, что 2023 объявлен главой Чеченской Республики Рамзаном Кадыровым годом чеченского языка, это особенно актуально. Книжка, где будут наши чеченские истории, и, конечно, вот IT-технологии туда интегрируются таким способом, что при наведении специального мобильного партнерского приложения те рассказы, истории, которые будут в этой книжке, они будут анимироваться, будут воспроизводиться в формате 3D-модели, будет аудиокнига. Я думаю, что таким способом читать станет намного интереснее. И вот есть такой замечательный хэштег у Айшат Рамзановны Кадыровой «Читать модно». Я думаю, что благодаря вот такому проекту читать станет модно. Подобные идеи поддерживает Федеральное агентство по делам молодежи, а самым лучшим дают гранты на реализацию. Все проекты на абсолютно разные тематики, но каждый поможет улучшить социально значимые проблемы. Это самые разные направления. Это добровольчество, творческое направление, культурно-образовательная среда, спорт, ЗОЖ, туризм. Всего 18 номинаций. Готовили они социально значимые проекты, направленные на решение какой-нибудь социально значимой проблемы. Конкурсы проектов Северокавказского федерального округа проводятся ежегодно. От Чеченской Республики поступило 129 заявок. Из них 38 получили гранты. Принять участие могли граждане от 14 до 35 лет. С каждым годом мы наблюдаем, что в конкурс приходят новые лица. Этот год не стал исключением. На конкурс подано 129 заявок. И больше всего радует, что динамика увеличения количества победителей региона. В свою очередь, Министерство Чеченской Республики по физической культуре, спорту и молодежной политике готово оказать поддержку в реализации. Как отметили эксперты, участие в подобных проектах – огромный шаг в социальном проектировании. Мы каждый год видим неравнодушное отношение вас к региону, к вашим близким, к вашему родному языку. Это особенно хочется отметить. Хотелось бы, чтобы вы продолжали развивать ваши вузы, ваши сообщества, ваши родные села, поселения и города. В ходе награждения молодые юноши и девушки, которые с рвением отстаивали свои инициативы, получили гранты. Еще один значимый проект – «Сад героев» для того, чтобы увековечить память погибших в специальной военной операции. Будет посажено деревья сорта яблони. И рядом с каждым деревом будет установлена таблички, на которых будет краткая информация и фамилия, имя, отчество героя. Проект был создан в основном для молодежи, подрастающей молодежи, чтобы она не забывала о тех, кто защищает свою родину, отечество. 38 проектов получили грант на общую сумму более 14 миллионов рублей. На эти деньги участники реализуют все свои идеи. Эти проекты, безусловно, внесут свою лепту в развитие различных сфер нашего региона. Медина Мударова, Ислам Ибрагимов, Вести, Чеченская Республика. В городе Аргон прошел семинар для руководителей и звукорежиссеров культурных учреждений региона. Мероприятие организовано при поддержке Министерства культуры Чеченской Республики. Семинар от российского производителя и поставщика акустических систем компании «Унвеспро». Специалисты в данной области прочитали лекции о том, как устроена система звукоусилителя, рассказали об импортозамещении звукового оборудования в России. Очень приятно, что откликнулось на наше приглашение более 60 звукорежиссеров из разных городов, районов Чеченской Республики. Появилось очень много российских брендов, акустических, и световых, и музыкальных инструментов. Но мы будем говорить об акустике, потому что мы являемся собственными производителями акустических систем. В Чеченском государственном университете имени Ахмата Хаджи Кадырова прошла презентация книги Аси Мальсаговой. Автор, имеющий обширный опыт знакомства с региональной журналистикой, посвятила этому целую монографию. Подробнее в следующем материале. Как формировалась система СМИ Чеченской Республики, на какие этапы можно разделить ее становление и какова дальнейшая судьба региональных средств массовой информации? На эти и многие другие вопросы в своей монографии ответила журналистка и кандидат филологических наук Ася Мальсагова.
Университетская программа не удовлетворяла запросы Аси Мальсаговой, и многие ее вопросы, касающиеся развития СМИ в регионе, оставались без ответа. Тогда, будучи еще студенткой, она и начала свою работу по сбору данных, общалась с ветеранами чеченской журналистики, обошла все профильные ведомства, в архивах которых могла сохраниться какая-либо информация на эту тему. Целые периоды в истории развития чеченских, чечено-ингушских СМИ остаются малоизученными в современной науке. Комплексных исследований, посвященных системе СМИ Чеченской Республики, несмотря на специфику развития региона после распада Советского Союза, до обидного мало. И восполнить этот пробел, этот дефицит, эта цель появилась еще в студенческие годы. Благодаря ее кропотливому труду сегодня студенты, обучающиеся по данному профилю, имеют возможность ознакомиться с тщательно отобранной и структурированной информацией. Самое ценное в этой книге – это то, что Ася Мальсагова дает анализ современного состояния журналистики республики. Она исследует все процессы, которые происходят, сами средства массовой информации, их содержание, тематические линии, проблематику, даже язык, стиль, жанры. Путь автора начался с региональных СМИ. Она успела поработать в печатных изданиях и в телерадиокомпании «Войнах». В данный период своей жизни Ася Мальсагова успешно ведет новости на федеральном канале. При этом она активно занимается и научной деятельностью. Рецензию на ее книгу написала профессор МГУ, доктор филологических наук Людмила Каханова. Раньше журналист был владелец информации, он ее создавал, а сегодня каждый блогер становится его реальным конкурентом. Что нужно делать журналисту? Ему нужно становиться более профессиональным. Понимаете, он вынужден обладать профессиональными навыками намного больше и выше, чем обладает любитель. Еще один человек, который одним из первых ознакомился с результатом работы Аси и составил собственное мнение о книге, профессор кафедры общественных связей и медиаполитики факультета журналистики ИКСУ РАНХИКС при президенте Российской Федерации, доктор филологических наук, доцент Владимир Кравцов. Монография Асеты Мальсаговой представляет, безусловно, научный интерес не только для Чеченской Республики, но и для, наверное, России в целом. Потому что впервые поднимается тема региональной журналистики, в первую очередь печатной журналистики, которую я знаю, что в Республике Грозном достаточно очень хорошо представлена. Этому уделяет внимание, соответственно, и глава республики, и правительство очень много уделяет развитию, поддержке, становлению региональной прессы. И как раз вот монография, которая с научной точки зрения объясняет, зачем это надо, она это объясняет с исторической точки зрения, как развивалась, становилась СМИ, система СМИ Чеченской Республики. И, конечно, она представляет безумно исторический интерес, да, и поэтому монография интересна для журналистов, для политологов и для историков, поэтому у нее очень широкий спектр изучения и очень широкий спектр познания. И в этом, наверное, ее новизна в первую очередь, да, и ее некая научность. Останавливаться на достигнутом Ася Мальсагова не планирует. Следующая область, которой будет посвящена монография – журналистика федерального уровня. Луиза Ахьяева, Сайдамин Мусаев, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы сможете узнать в наших социальных сетях и на платформе «Смотрим».